Взлетит под 100. Досмотрите это видео до конца, и вы узнаете, как экономисты предсказали заоблачный курс доллара. Подписывайтесь на наше обновление, чтобы всегда оставаться в курсе событий. Курс доллара к Новому году может достигнуть 100 рублей. Об этом в эфире радиостанции «Говорит Москва» заявил исполнительный директор столичной консалтинговой компании Максим Тищенко. Он подчеркнул, что вероятность позитивного сценария оценивается в соотношении 1 к 100. Мне кажется, что Соединенные Штаты совершают очень большую ошибку, что используют доллар в качестве инструмента. По словам Тищенко, Европа переживет зиму даже при повышении цен на топливо и замедлении роста экономики. ЕС будет экономить до последнего, а затем стоимость ресурсов кубарем полетит вниз. И в резервах своих сокращаем доллар, и в расчетах мы стараемся переходить. Это не всегда возможно, но стараемся переходить на расчеты в национальных валютах. При падении цен на уголь и нефть России нужно будет выправлять экономику. Центробанк у нас просто поступает в таких случаях. Чтобы повысить конкуренцию своей продукции, нужно обесценить рубль. Мы будем близки к Новому году. К доллару по 100, отметил Тищенко. Он подрывает свои позиции в качестве мировой резервной валюты. Также он утверждает, что подобная тенденция будет развиваться и во всех странах, где есть доллар. Практически во всех. То есть всем странам стоит ожидать резкого повышения курса доллара. Как вы относитесь к такому? Свои ответы напишите нам, пожалуйста, в комментарии. Директор по стратегии в одной из инвестиционных компаний Ярослав Кабаков считает, что к такому курсу американской валюты приведет инфляция и падение цен на энергоресурсы. Быстрые темпы инфляции вызовут в мире экономический шок, считает эксперт. При этом может произойти новая девальвация российской валюты. Ранее экономист Дмитрий Голубковский рассказал, что курс доллара действительно может взлететь до 100 рублей. При этом в ближайшие месяцы американская валюта достигнет 80-85 рублей. Этому способствует высокая инфляция и геополитическая напряженность. Однако в Министерстве экономики России придерживается менее амбициозных планов. По словам главы ведомства Максима Решетникова, в 2022 году курс доллара не превысит 73,5 рубля. Как вы относитесь к тому, что доллар совершает такие прыжки, и к тому, что, возможно, может обесцениться рубль? Свои ответы напишите нам, пожалуйста, в комментарии. У нас пока на этом все. Оцените наше видео подпиской и лайком. До скорой встречи.